Добрый день, уважаемые друзья, с вами Одессит на кухне. Добро пожаловать на нашу уютную одесскую кухню. И сегодня блюда у нас простые: огурец и перец. Либо маринованные огурцы пикули и, конечно, тоже маринованный перец халапеньо. И для этого нам понадобятся вот такие вот продукты. Ребятки, будем сегодня мариновать вот огурчики пикули. Они подходят для бургеров, для хот-догов используются. Вот у меня, давайте, блюдо здесь: огурчики, лук. Ну, давайте отдельно, вот для пикули и отдельно. Вот огурчики, лук, сахар, соль, уксус. Вы не смотрите емкости, граммовку, все будет в описании видео, скину. Куркума, горчица в зернышках. Здесь у меня такой набор для пряный. Это лавровый лист и перец душистый и горький перец. Есть. Так, и вот у нас халапеньо. Да, халапеньо подходит для пиццы, для бутербродов, для многого всего. Он такой пикантно-острый. Помимо халапеньо нам понадобится чесночок, соль я уже отмерил. Тоже, я же говорю, все, граммовочку. Сахар будет в описании видео. Уксус тоже. Здесь немножко меньше. И водичечка нужна будет. Все. Для пикули вы можете использовать, ребята, для огурчиков пикули маринованных, вы можете использовать обычный нож. Я использую вот такой вот нож волной. Сейчас раздвигаю и начинаем пошагово готовить каждое это блюдо. А вы подготовьте продукты, их не так много. Все, начинаем с огурчиков. Да, вот это те настоящие огурчики, которые в знаменитом Макдональдсе и не только используются. Вы можете, я же говорю, обычный нож использовать кружочками. Я огурец достаточно крупный покупаю специально для этого блюда. И нарезаю кружочками. Просто вот так вот. Кружочками. Не сильно толсто, не сильно тонко. Вот таким вот вариант. Все, перерезаю все огурчики, возвращаюсь к вам. И следующий шаг показываю, что делать с огурчиками. Перерезал огурчики для пикулей. И солю их. В первую очередь солю. Сейчас посолю, перемешаю. И еще следующий шаг покажу. Перемешал наши огурчики с солью. Теперь беру тарелочку. Ставлю вот сверху огурчиков. Ровненько вот так уже прессую. И сверху 3-литровую баночку вот такой водички. Все. И на 1,5-2 часа, чтобы они постояли под прессом. А этим временем мы начнем с первого шага нашего перца халапеньо. И первый шаг мы начинаем, не включая газ, ребятки. Первый шаг приготовления перца халапеньо маринованного. Выливаем водичку. В водичку мы отправляем только соль и сахар. И растворяем в водичке соль и сахар. Вот, отправил. И растворяем, не включая. Еще не включаем газ. Хорошо полностью растворить. Ну, пока мясо растворяется самостоятельно, мы нарезаем перец халапеньо вот такими вот кружочками. Не сильно большими, но не сильно маленькими. Полностью с семенами, совсем. Такой он красавец у нас. У меня острый халапеньо. Вот, нарезаю такими кружочками. Так как я для пиццы буду использовать, немножко где-то меньше, где-то больше, чтобы потом был выбор у меня. Все, нарежу, вернусь к вам, покажу, что дальше. А пока размешайте сахар и соль, не включая газ. Ай, какой аромат халапеньо пошел, ребята, по всей кухне одесской. Сейчас, наверное, побежит по другим, по вытяжкам побежит по другим кухням. Но на нашей самый вкусный аромат. На следующем шаге продолжим. 2 шага мы уже сделали, ребятки. Что нам нужно сделать? Еще в промежутке баночки вот простерилизовать и крышечку простерилизовать. Нам нужна будет, я думаю, что пол-литровая баночка и 1 крышечка для перца, а для огурчиков там поболее будет. Ну, все мы стерилизуем, и крышечки, и баночки. Что там, что тут. Сразу скажу, готовьте баночки. Какие удобно вам. У меня пол-литровые, вам какие удобно. Следующий шаг. Нарезаем чесночочек. Так же самое, как и перец, кружочками, но здесь немножечко потоньше. Буквально зубчика 3-4, не больше. Я же говорю, граммовка будет, количество будет в описании видео. У меня там огурчиков больше я делаю. Но я, как всегда, пишу на килограмм. А вы себе добавляете хоть до 10 килограмм. Так же самое здесь я напишу. Здесь у меня сегодня 200 грамм халапеньо.
Ребятки, вот растворил я нашу соль и сахар, не включал. Вот наш халапеньо. Отправляю сюда и чесночок, то, что мы резали пошагово. Отправляю халапеньо в мисочку. Чесночок тоже туда же. Все туда же в одну мисочку. Перемешиваю, включаю газ, довожу до кипения. И после того я расскажу, какой следующий шаг. Нам сейчас надо довести халапеньо и чесночок в соли, в сахаре с водичкой до кипения. Сейчас включу газ сразу уже, пусть потихонечку. О, включил, все. И на среднем огне довожу до кипения. Ребята, посмотрите, вот он только закипел, да, вот максимально. Я теперь больше даю огонь, чтобы хорошо закипел, вот полностью закипел, везде кипело. Вот он полностью должен прогреться. Чуть помешиваем вот так вот. Вот он пошел процесс, хорошо накалился. Чтобы именно температура кипения была 100 градусов, да, у нас там 99 или 98, кто-то замерял, не 100. Должно полностью все закипеть. Вот я даже приостанавливаю мешать, чтобы он хорошо начал кипеть. И, ребятки, сейчас выключаю и сразу добавляю уксуса, когда выключаю, перемешиваю. И вот у меня есть такая приспособа для баночки. Баночку простерилизовал в микроволновке, крышечка у меня бурлит водички. Сейчас как раз удобно будет пересыпать, вы увидите даже, вот хорошо кипит. Вот он уже. Я хочу, чтобы аж до середины все закипело. Все, закипело, выключаю. Выключаю, чуть-чуть кип прошел, вот этой бульбочки, заправляю уксусом, перемешиваю. И, какой ароматище пошел сразу. И сразу же отправляю, извините, не ваши любимые, потому что горячая немножко, даже возьму тряпочку, все-таки нагрелась даже ручка. Оп, хорошо прокипел. Все, сюда полностью все. Даже вот так прямо с миски. О, вот так вот. Сейчас я до конца. До конца. Есть. Все поместилось, представляете? Баночка выбрана правильно. Так, здесь вот так вот раз. Есть. Это тоже нам не нужно. Есть у нас вот, видите, почти что полная под завязочку. Беру щипчиками крышечку. Опа. Тряпочку, крышечку. Так, есть. Выливаю водичку лишнюю. Аккуратненько отправляю на баночку. И закручиваю. Хорошо, вот так вот беру. Плотненько. Закручиваю. Все, ребята, переворачиваю и под одеяльце, под теплое ставлю. И все у нас готово. Конечно, потом вскроем, попробуем. И наши огурчики пикули маринуются вместе с перцем халапеньо. И традиционно, пока анекдот от меня, от одессита на кухне. Милая, ты же собиралась схудеть. Я ем салатик. Милая, ну ты же смешала мясо, колбасу, огурцы, грибы, майонез. Я ем салатик. Прошло 2 часа. Огурчики у нас, помните, стояли под тарелочкой, под прессом. Посмотрите, посмотрите, сколько воды, ребята. Вот эту воду мы всю сливаем, полностью сливаем. Но следующее, что я скажу, когда мы слили воду, ребятки, мы немножечко промыли огурцы от соли. Буквально чуть-чуть, буквально 1 раз полоснули и все. Огурчики слили, промыли, пока мы в стороночку оставили. Берем лучок, кольцами нарезаем. Не сильно крупно, не сильно мелко. Вот такими колечками нарезаем. Эх, ребята, смотрите, здесь, ну у меня что 2 килограмма огурцов. Все, полностью граммовочка будет на килограмм расписана. Не смотрите, что это такое. Это у меня уксус, ребята. Уксус 9% обычный. Выливаем в кастрюлю. Включаем газ. Туда же сахар. Тоже вся граммовка будет. Туда же горчица горошком. Туда же все перцы с лавровым листом. Перец душистый, обычный черный горошек. И туда же куркума.
Есть. Берем все это, помешиваем, чтоб сахар не пригорел постоянно. Доводим до кипения. Все, мешаем потихонечку, не отходя. Как говорится, деньги считаем, не отходя от кассы, а мы смотрим, чтобы сахар не пригорел. На следующем шаге увидимся. И закипела наша заправочка, как я говорю, для пикулей. Тут, напоминаю, уксус. Ребята, вот так нежно начинаю отправлять и рассказывать вам. Уксус, горчица, душистый перец, горчица в зернах, сахар, черный перец, обычный горошком, и лавровый лист. Отправляю полностью лук и жду закипания вместе с этим саламуром, когда закипит лук. Видите, как я нежно, аккуратненько. Можно помешать. Ребятки, закипел только лук, вот он кипит уже в нашем саламуре. Не забудьте полностью воду слить до конца с огурчиков. Я слил до конца воду полностью. Как я сказал, то есть я взял, слил сначала первую воду, которую пустил сок огуречный с солью, слил ее. Промыл один раз, слил, подождал, еще собралась вода, слил. И теперь отправляю вот сюда. Аккуратно, чтобы не обжечься. Вот так вот отправляю все огурчики. Ребята, следующий шаг. Это у нас, вот смотрите, сейчас огурцы закинем, кипение прекратится. Доведем до кипения. И мы смотрим на цвет огурца, чтобы он был такой, мешаем обязательно, это понятно. Я же говорю. И мы смотрим на цвет огурца, чтобы он был не зеленый, а такой зеленый, такой салатово-желтый. Но после закипания не больше 10 минут это делаем. Ну, я имею в виду, когда закипели огурцы, кипятим их не больше 10 минут. На следующий шаг вернусь. Ребятки, посмотрите, вот такая у меня есть приспособа классная. Взял, чтобы не разливать. Огурчики кипят, поменяли цвет вот до такого состояния. Я сейчас буду насыпать аккуратненько и вам показывать. Видите, такие они салатовые, как я говорю. О. Так, чтобы плотненько туда все. И еще нужно, конечно, чтобы они были в саламуре. Вот так вот. Буду поставить на стол. Почему? Посмотрю, как оно. Полная банка, не полная. Вот так вот потихонечку туда. Ну, я думаю, что еще немножечко рассольчика. Чуть-чуть, буквально немножечко, чтобы они полностью были покрыты рассолом. И достаточно будет. Ребята, прижму вот так половничком. О, видите, чтобы они в рассоле были полностью. О, вот так вот. Красота. Это убираю покамесь. Нам покамесь это не нужно. Берем. Ай, горячо, горячо. Берем крышечку. Крышечка кипит. Закрываем крышечку. Воду. Стряхнули. Закрываем почти что крышечку. Видите? Ай-яй-яй, горячо. И вот так вот беру и закручиваю. Не сильно. Раз и все. Хватит. Все. Сейчас она всосется. Буквально 30, может быть 44 секунды. Переворачиваем и под одеяло. И готовы наши два блюда. Они вроде как бы одинаково смотрятся, да, в баночках. Но здесь у меня огурчики пикули, ребята. Огурчики пикули. А здесь вот перчик халапеньо маринованный. Сейчас разложу вот по таким красивым пиалочкам. Сфотографирую и вместе с вами будем их уже наконец-то пробовать. Они постояли, немножко замариновались, закрученные. Вот так можно делать на зиму, как мы и делали их. Ну что, вот выложил для вас, посмотрите, сфотографировал. Скажу, как фотограф, ну, фотография такая, не творческая, зеленая. Ничего, сейчас попробуем. И будет, наверное, вкусно. Ну что, я тут посоветовался с командой. И команда мне говорит, пробуй, начинай с перцем, чтобы закусить огурцом. Я хотел им сказать, давайте попробуем с крепких напитков, чтобы закусить тем и тем. Но будем по настоянию команды пробовать с перцем халапеньо. Вот, ребят, беру сразу верхний кусочек, вот такой вот. О, и вот он, смотрите, как
Кручу баранку. Да, руль, как руль выглядит. Сейчас на просвет, как руль на белом, наверное, видно. Да. Буду пробовать. Ну, аромат, конечно, ребята, не передать. Классный. Вот такой именно перечно, сладко. Тут же уксус у нас. У меня аж слюна потекла, видите, даже на перец. Ничего себе. Ой, какая... И чеснок. Вот чеснок здесь очень явно выраженный чеснок, потому что, посмотрите видео, мы ж кидали чеснок. Ну что, пробуем. Ребятки, нежно, вот сладость, уксусная кислота, чесночный вкус и отдаленный вкус остроты. Вот такой, который распространяется по всей полости рта, и вы получаете наслаждение. Ну что, следующее у нас есть и лучок, и огурчик. Вот как раз берем вот так лучок. Сегодня руками, с вашего разрешения, дома, на кухне можно попробовать. И горчичка есть, все есть. Вот здесь аромат совсем другой. Здесь резкий уксусный аромат, аромат горчички и аромат такого маринованного лука. Ну что, пробуем. Почему сделала паузу? Момент такой. Сначала сладость. Такая, знаете, маринованная сладость. Потом вкус хрустящего. Вы слыхали, что огурчик хрустит. И вообще, ребята, это вкуснотища. Это вот как маринованный огурчик, только в 3 раза вкуснее. То есть для любых блюд можно просто так кушать, можно использовать. Вот, кстати, приготовлю бургер скоро. Будет называться авторский бургер «Одессит на кухне». Смотрите. Вот как раз буду использовать и халапеньо, и буду использовать огурчики пикули. А с вами был «Одессит на кухне». С пальчиками, с колокольчиками. Комментируем, обсуждаем. Задаем вопросы. Всегда вовремя буду стараться отвечать на все вопросы. Давайте подсказки. Я тоже учусь. Вам всего самого хорошего, добра, мира, позитива. Вам и вашим семьям здоровья побольше. До скорых встреч, друзья. Пока, пока.